Что такое Новый год? Что такое Новый год? Это ягоды и мед. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Это все без исключения. От орехов до печенья. Вот что значит Новый год. Что такое Новый год? Что такое Новый год? Что такое Новый год? Это дружный хоровод. Ля-ля-ля-ля-ля. Это дудочки и скрипки, шутки, песни и улыбки. Вот что значит. Вот что значит Новый год. Да, вот что значит Новый год. Что такое Новый год? Что такое Новый год? Это праздника приход. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Это смех друзей веселый. Это пляски возле елок.